Принцесса была прекрасна. Макс невольно залюбовался игрой солнечных зайчиков на золотистых волосах, но быстро взял себя в руки. Вот уже второй час он демонстрировал лучшие товары своей фирмы «Крошки радости», но ни альтаирский шелк, ни веганский жемчуг, ни сирианские алмазы не соблазняли девушку. Похоже, в этой хорошенькой головке мысли были совсем не об украшениях. Отчаявшись, Макс пошел ва-банк. А это... нановеник. Сделанно безразличным видом произнес он, вытаскивая круглый предмет из кармана. Он позволяет подметать планеты. Глаза принцессы загорелись. Как это? Просто. Направляешь его на планету, включаешь, и через час все чисто. Улыбнулся Макс и нажал на кругляш, издавший при этом тихое жужжание. Сколько? 3 миллиона. Макс почувствовал, что перегнул, но отступать было поздно. Заметано! Принцесса выхватила у продавца нановеник и быстро выписала чек. Пряча добычу, Макс даже немного пожалел, что поспешил назвать столь скромную цену. «Папа, у меня сюрприз!» Диана вихрем влетела в кабинет отца. Макбрум улыбнулся. Король электроники очень любил единственную дочь и готов был потратить на нее несколько минут своего драгоценного времени. «Это нановеник! Он подметает планеты!» Продолжала принцесса, протягивая отцу причину своей радости. Сколько? 50 миллионов! И то лишь потому, что ты мой отец. Идет. Макбрум твердой рукой выписал чек и, спрятав нановеник в карман, отвернулся, показывая, что аудиенция окончена. Заседание Всемирного совета, посвященное утверждению бюджета на следующий год, подходило к концу. Оставался последний вопрос. Хочу представить вашему вниманию новейшее достижение в сфере электронных разработок. Нановеник. Начал Макбрум. Функциональные особенности. Уборка мусора и пыли на дальних планетах, в том числе на тех, куда не ступала нога человека. Достоинства. Компактность, эффективность, экономность. С этими словами электронный магнат раскрыл ладонь, демонстрируя тихо жужжащий прибор. Сколько? Раздался голос из зала. Всего за 1 миллиард я готов предоставить свою работу в общее пользование. Прошу голосовать. Взял слово председатель. Кто за? Единогласно. Принято. Ну а если тебе стало интересно, откуда взялся этот нановеник, позвольте рассказать вам начало этой истории. Макс остановился возле кучки ребятишек. Дети столпились вокруг худенького мальчика, держащего что-то в зажатом кулаке. «Эта штука может жужжать!» — донеслось до него. А ну-ка, покажи. Привычка ко всему прицениваться возобладала. Сколько? «Отдам за $1!» — ответил огорошенный мальчуган, и не мечтавший о такой удаче. Держи. Макс положил приборчик в карман и быстро зашагал в направлении дворца. Не хотелось опаздывать на встречу с принцессой Дианой, которой он рассчитывал продать кое-что из предметов роскоши. А если тебе понравилась эта история, либо же то, как мы ее озвучили, не забудь поставить лайк и подписаться. Ну а в случае, если хочешь посмотреть новое видео первым, не забудь про колокольчик. Всем удачи и пока-пока!